2, 3, 4, 5, 6, 7. Итак, всем привет! Сегодня я покажу вам, как сделать интро на iOS. Для этого нам надо видео DL. Заходим в видео DL. Ну давай. Бесит меня это приложение. Ну, как видим, все загрузилось. В общем, вот делаем, в общем, вот видите, здесь есть документик и этот плюс. Нажимаем и браузер. Выбираем браузер. Там в браузере пишем YouTube, находим, заходим туда и пишем в поисковике YouTube. Погодите. Пишем. И интро, но текст. И выбираем, какое вам надо интро. Показываем еще так. Ага. Ищем интро. Ну давай. Угу. Так. Ну вот, например. Нашли мы мое интро. Ждем, пока будет кнопочка загрузить. В принципе, нет, ни о чем интро, ни о чем. Ой, пролистнул. В общем, я нашел 172 интро. Не знаю. Ну, например, показать еще как. Здесь все Майнкрафт. Вот. Оно, наверное, то, что я видел. По-моему, хорошее интро. Долго я буду выбирать. Посмотрим на это интро. Сохранить. Готово. Теперь нажимаем меню. И здесь вот эта вот кнопочка «Выложить». И открыть скопировать в кут.
Ну а теперь идем в Кут-и-Кут. Так. Окей. Создаем новый фильм. Создайте. Готово. Так. И значит, что делаем дальше? Плюсуем. Видео. Очень файлы. Ну вот это вот. Выиграть. И значит пролистываем на тот момент, где появляется вот эта вот штучка. Да. Вот. И добавляем текст. Так. Вот поставили мы ровно. И, в принципе, делаем его до конца. Так. В общем. Вот. Ну, в общем, как-то так. Ну ладно, интро будет щепушка. Ой. Это не надо. Ой. Не туда. Так. Даляка. Вот. В принципе, нормально. В общем, поняли, как делать свое интро. Дальше мы просто делаем вот так вот. Значит, так вот. Экспорт в альбом. Высокое качество. И все. Теперь наше интро в альбоме. В общем, там не видно, потому что что это такое.